Ох, волнуюсь, как давно я этого не делала? 3 месяца. Мне кажется, да, не хватает того, чтобы были какие-то фонды чувашские, которые бы поддерживали именно то, что происходит внутри республики. Миллион оповещений. Думаю, что произошло? Откуда все эти люди? 2 хейтерских комментария, которые я запомнила в своей жизни. О, 2 я люблю единственных. в каждом выпуске про хейтер. Интересно раскручивать телеграм-каналы иногда. А какое оно чувашское современное искусство сейчас? Потому что действительно есть очень много людей, убежденных в том, что должен быть сплошной копи-пейст. Потому что, видишь, мой мозг приучился видеть во всем позитивно, и я думаю, что это для меня очень хорошо. Может быть, это было бы и не так. У меня есть каких-то очень много воспоминаний, которые я не хочу перезаписывать. Вот. Андагала. Салам! С вами подкаст «Антакала», где мы знакомимся с людьми, делающими интересные проекты в регионах или для регионов. Меня зовут Анастасия Сайкова, и сегодня у нас очень долгожданный и вдохновляющий гость. Это художница Полина Осипова. Полина, салам! Салам. Спасибо, что добралась до нашей студии. Очень приятно тебя видеть. Я думаю, что не секрет, я везде об этом пишу и говорю, что во многом проект вдохновлен был и твоим творчеством тоже, и замотивирован, наверное, потому что когда-то телеграм-канал «Антакала» был таким маленьким каналом на 60 моих друзей, и после твоего репоста одного просто я в одно утро просыпаюсь и как-то смотрю, что там подписывается очень много людей, какие-то комментарии от людей, которых я не знаю. В общем, какая-то жизнь там закипела. И потом вот я как-то так выяснила, что это, откуда они все пришли. Они пришли от тебя, поэтому, мне кажется, такой старт каналу, где сейчас уже 2000 подписчиков, наверное, дал. Я сейчас покраснела уже, наверное. Спасибо, что позвала. Тофтопущ. Ну, это правда так. Я помню этот день, я вот лежала, был, по-моему, какой-то праздничный даже день, какой-то праздник осенний. Я проснулась, и там миллион оповещений. Думаю, что произошло? Откуда все эти люди? Как они здесь оказались? Интересно раскручивать телеграм-каналы иногда. Поэтому, наверное, начнем с такого вопроса. Ты ведь, в принципе, очень часто поддерживаешь разных чувашских деятельниц, да, какие-то проекты. Я не знаю, можно ли считать там репост или что-то поддержкой. Просто так получилось, что когда я начала давно интересоваться всем чувашским, мне очень не хватало какой-то более-менее однородной чувашской среды, чтобы это не было там 1-2 проекта, за которыми ты можешь там как-то следить, интересоваться, потому что это, очень важно для меня. И из-за того, что я живу не в России, я специально создала себе эту среду в Телеграме 2 года назад или больше, когда я переехала. То есть я подписана только на чувашские каналы. И я специально подписалась и на чувашскоязычные каналы, и там, то есть обо всем, о политике, об искусстве, какие-то личные, да, просто людей, я не знаю, у которых 50 подписчиков, они пишут на чувашском языке, потому что мне хотелось создать для себя эту среду. Я знаю, что есть люди, которые говорят, вот, в Чувашии типа ничего не происходит, и там никого нет, и это никому не нужно. Но проблема в том, что эти люди сами не делают над собой хоть какое-то усилие, чтобы войти в это информационное пространство. Вот. И в том числе, когда я создавала свой телеграм-канал, он уже очень маленький по сравнению с другими телеграм-каналами. Я его создавала с намерением выложить туда свою коллекцию, всякие находки, чтобы у всех людей был очень простой доступ к ним. Потому что я сидела на этих там сайтах, библиотека, бесконечно пролистывала каждую страничку какого-то журнала, там, чтобы найти какую-то маленькую статью или рекламную вывеску, объявление, или там выложить свою коллекцию сайта «Мешок» журналов, которые очень сложно найти в онлайн. И я просто в какой-то момент поняла несколько месяцев назад, что я не буду, например, больше его вести в таком формате, потому что у меня уже нет смысла этим заниматься, потому что появились уже другие телеграм-каналы. Ну, ты начала это дело, пошли продолжатели, получается. Да, и то есть мне больше не надо стараться, я могу просто зайти на другой телеграм-канал и прочитать эту информацию. Типа, это так круто. И мне кажется, это так важно, чтобы такие вещи очень визуально сильные, которые были у нас и сейчас есть, они были в легком доступе.
Да. Но чтобы получить этот как бы легкий доступ, даже если ты живешь не в Чувашии, там сидишь там в интернете, я не знаю, может быть. В любой точке кто-то мира. не сидит в интернете. Ну, нужно сделать усилия изначально, чтобы войти в это пространство. Слушай, я согласна, что сейчас стало гораздо проще и легче войти вот в, не знаю, в чувашскую среду, потому что появляется все больше проектов, которые с разной точки зрения это дают. Pinterest просто там уже заполонен, мне кажется, разными фотографиями. Когда ты начинала, начинала, не знаю, мне кажется, такого было очень мало. Даже я сама не видела какого-то хорошего, качественного, красивого контента. Я вот даже сейчас принесла журнал «Советский экран», чтобы проиллюстрировать Таню Это Юнг. тот, который... Да. Полина выложила его в своем телеграм-канале, я купила, в общем-то, быстренько по ссылке. Да, я просто не могу... Я написала инструкцию, как искать эти журналы, потому что у меня уже очень хорошая коллекция, и я, не хочу покупать больше. То есть я могу, но, не знаю, мне уже стало лень. Я их покупала многие не только из личного интереса, а из того, что я боялась, что, типа, кто-то не тот их купит, кто там, я не знаю, выбросит. Или, они же такие редкие, именно вот 26-27 года. Да, и мне хотелось бы, чтобы просто они были в сохранности, и у нас была эта информация, которая там внутри или снаружи. Слушай, а вообще... интерес вот к Тане Юн, например, да, потому что ты как-то очень глубоко исследовала, мне кажется, ее жизнь, ее вот биографию. У тебя как начался? Я просто когда-то нашла картинки на сайте Чувашкино, типа там была пара афиш, еще что-то, и, то есть я просто искала информацию какую-то, у меня были сохранены фотографии, и тогда еще я не знала, что это снимки для журналов. И как-то мой друг, он снимается такой этнографией на коленке, он выложил советский экран, как журнал. И я поняла, что все это время эти картинки были не просто картинки где-то там в хранилищах Чувашкино, это были съемки для журнала. Я сразу же зашла на Мешок и начала, то есть, набирать советский экран, типа с 26 по где-то 29 или 30 год и смотреть все вообще, то есть все страницы, как я написала, как в инструкции, которую я написала, потому что это очень важно смотреть все страницы. То есть до этого меня привлекало это чисто визуально, потому что у меня были эти образы, они очень сильные, и вся вот эта эстетика 30-х, мы не можем отрицать, что она очень... То есть это очень самобытная вещь. По-моему, там Чувашия была в топ-3 как раз, Чувашкино в производстве СССР по фильмам. Так, это очень смешно. И когда я начала находить статьи уже, которые в этих журналах, особенно я выкладывала статью Тани Юн, которая выглядит так, как будто бы ее написала деколониальная активистка типа в 24-м году. То есть сейчас. А эта статья 28-го, по-моему, года. Я могу сейчас путаться в датах. И вся эта история, то, что типа фильмы были уничтожены, потому что всегда же то, что очень сильно более недоступно, тебя привлекает больше. И получается такой вот, можно сказать, миф. То, что у нас есть в большинстве своем весь этот визуал в этих журналах, и как бы все. И, по-моему, 2 фильма сохранилось. Там вообще очень интересно, потому что я в итоге просмотрела вообще все журнал «Советский экран» типа этого времени. Из всех национальных каких-то этнических кинопроизводств Таня Юн была в «Советском экране». Она была суперзвездой того времени, это прям объективно. Как я понимаю, там, знаешь, тоже было не все так просто, потому что есть просто другие журналы, тоже связанные с кино. И там очень... много типа просто русского кино, а с Чувашкино там просто маленькие такие рекламные плашки, и они вообще не писали, знаешь, я вижу, что в «Советском экране» там типа 3 обложки в год, в это время в параллельном каком-то журнале, другом, по-моему, называется просто «Экран», там типа просто рекламные какие-то маленькие плашечки, какие-нибудь 2 предложения. Они пытались, по-моему, били за прокат, если я не ошибаюсь, им важно было там куда-то попасть и собирать, главное, деньги с проката, потому что источник заработка был не стриминги, как сейчас, а вот именно реальные зрители. Может, там как раз такая была подковерная борьба. Интересно. Есть немецкий журнал, с ней на обложке, и мы напишем с тобой, может, кто нас будет слушать, кто живет в Европе, потому что я живу не в Европе, и мне стало так лень этим заниматься. Нет, не то, что лень. Ладно, вырежем про лень. Я не ленивый человек. Мы выложим с тобой ссылки, на каких сайтах его можно купить. Надеюсь, он там еще остался. А по-моему, кстати, кто-то из активистов уже купил. Да. Я это видела. Вот, я думала купить, а я не видела. Пришли мне, пожалуйста. Мне так интересно было, что там внутри. Хорошо. В общем, да.
точно видела, у кого-то был этот журнал. По-моему, как раз-таки в Германии молодой человек купил. Возможно, как раз он или его девушка поделится, я думаю, этими классными кадрами в нашу общую глобальную интернет-копилку. Ну а вообще, вот мне очень интересно, потому что, как сказать, вот твой интерес ко всему чувашскому, да, вообще, как-то можно проследить, с чего он начался, или он был всегда, и просто он потом так масштабировался, трансформировался в этом таком творческом русле, которое тебя захватило? Он был всегда, но резко, я думаю, он проявился в подростковом возрасте, потому что когда ты подросток, ты хочешь типа идти на бунт. И, к сожалению, когда я училась в школе, что-то чувашское ассоциировалось с чем-то типа плохим. Ну, то есть в моем окружении, хотя это так странно, когда я думаю об этом, типа у нас весь класс чуваши, почему это ассоциируется с чем-то плохим? Ну, хочется же типа сломать эту норму. Вот. И у меня, наверное, началось это с бунта, а потом из-за того, что я переехала в Петербург не в подростковом возрасте, а в 16 лет, я начала очень сильно скучать по всему родному, и я начала зависать на сайтах музейных с фотографиями этнографическими, там, с костюмами, со всем, и увлекаться этим, ходить в этнографический музей. И проблема в том, что я рада, что сейчас это не так, но когда я была подростком и меня это интересовало, к сожалению, когда ты привык, типа... Ну вот сейчас мне уже нравится этот кич, но когда, знаешь, на дне деревни все в очень, типа, ярких таких... Ну вся эта эстетика 2000-х, она же, в принципе, ну, не очень привлекательная. Когда ты на неё... дешевила культуру, мне кажется. Да. Ну, то есть сейчас мне нравится такой кич, мне кажется, ну, типа, это прикольно, и это очень весело, и такое тоже должно быть. Но когда ты подросток, тебя очень в моё типа время меня очень отталкивала эстетика 2000-х, и, к сожалению, большинство каких-то чувашских мотивов, которые я видела вокруг типа бытовой жизни, это были такие кичевые 2000-е. Я понимаю, я прям вспоминаю, вот как раз таки костюмы там красно-желтые, которых там к исторической привязке ничего нет, да, это какая-то такая фантазия. Да, была. Ну то есть... Пайетки вот везде такие яркие. Белоснежно-белый. И это... Ну, то есть мне нравятся, например, эти костюмы вот советских времен и 2000-х деревенские, вот эти фартуки яркие, атласные, знаешь, такие, но они красивые даже сейчас, но я именно про эстрадную какую-то. Да. Я понимаю, что в это же время существовало что-то другое, то есть параллельно, но это было очень недоступно, если особенно ты подросток. Так ограничивает, когда ты видишь, например, даже что-то аутентичное за стеклом в музее, либо на маленькой этнографической фотографии в книге «Культура родного края». И это еще для меня было такой, типа, охотой за сокровищем. Я люблю таким заниматься. Типа аутистичные хобби у меня. Есть в этом такой детективный момент. Я сама за собой замечаю, что хочется найти, вот разгадать то есть у меня загадку. был такой азарт, когда я, ты понимаешь, когда я вот знаю, что существует какая-то, вот эта фотография, где она прикрыта и в тухе, и когда я нашла ее в первый же момент, когда я зашла на сайт Мишо, когда я узнала о существовании этого журнала, это такой азарт, когда, удавалось покупать какие-то вот сокровища совершенно за какие-то копейки относительно их какой-то ценности. И то, что этого в полном размере, в таком, котором оно существует. То есть была, по-моему, в интернете только фотография, типа, обрезанная, и никто не видел, типа, полную, то есть еще со статьями внутри. Да. Да. Я вот недавно в сундуке в деревенском случайно нашла сурпана прабабушки. Они там пролежали очень-очень много лет, и вот тоже ты просто... И ты нашла их только сейчас? Да, У тебя не было в подростковом возрасте, что ты перебираешь все бабушкины сундуки в надежде, что там тебе что-то перепадет? Нет, нам не разрешали. Бабушки хранили свои сокровища всегда. Бабушки такие, да. Там как бы все было так это... Зачем залезла? Что там такое? Нельзя. У нас так было. Я помню только, что Кугамай на вот свой костюм на какие-то свадьбы, на праздники выдавала, там она выбирала, кому она его отдаст, и прям выдавала так это вот как... Под расписку. Как будто бы, да, понятное дело, что нет, но тебе. Но такого прям прямого доступа у меня не было. И даже не рассказывали, наверное, особо про это просто так лежало где-то, и все. Несколько лет назад я начала коллекционировать все семейные фотографии. Знаешь, у нас типа же большие семьи, и там, я не знаю, как у вас, например,
я считаю там своих двоюродных братьев и сестер тоже как родными. И вместе с этими фотографиями я начала собирать просто все вышивки, всю домоткань, все, что вообще есть. Да, по всем родственникам. То есть и даже, может быть, по соседям. Да, и эта коллекция разбросана по 3 городам. Нет, по 4. В Чебоксарах, в Петербурге, в моей прошлой квартире в Москве и в Подлондонье. Ты что-то с ней будешь делать, как-то перерабатывать? Я хотела, ну вот в 21 году у меня должна была быть, или в 22-м, выставка в этнографическом музее в Петербурге. Но я рада, что она не случилась на самом деле, потому что работать с этнографическим музеем без какой-то... Когда ты не имеешь возможности использовать типа деколониальную оптику, это, я не считаю, что это правильно. Вот. Да, я хотела сделать инсталляцию всех моих находок вместе со своими работами. Наверное, хорошо, что это не случилось, но я бы хотела, чтобы, например, в Чувашии это случилось. На мне рубашка моей и юбка моей прабабушки, вот, из домоткани. На ней уже пятна от старости. Ну, классно, что сейчас эти вещи получают вторую жизнь. То есть вот, как я называю, чувашский ренессанс, новая чувашская модная волна, да, что все облачаются, все ищут. Даже вот я тут рассказала свой пример, как какая-то потрясающая находка была найдена. Как ты сейчас на это смотришь? То есть чувствуешь ли ты, что ты какую-то моду заложила на это вообще? И была ли такая цель? У меня просто немножко синдром самозванца, поэтому, мне кажется, что, надеюсь, да, а почему нет? Ну, то есть частично я делала это именно с этой целью. То есть если это как-то работает, и я хотя бы каплю на это повлияла, я очень рада. Если бы я сейчас жила в Чебоксарах, я была подростком, я была безумно счастлива, потому что как будто бы уже есть какая-то среда, если ты интересуешься нашей культурой, в которой ты можешь существовать и типа как-то коллаборировать и делать какие-то интересные вещи или просто наблюдать. Ну, мне кажется, вот я закончу свою мысль, что это вообще там супер большой вклад, в том числе ты внесла, потому что, представь, ты там живешь в Чебоксарах, там обычной жизнью, не сильно задумываешься, да, там, что там ты какой-то крутой чуваш, тут раз там Vogue USA, чувашка, там большая статья, как круто, что она чувашка, там другие мировые медиа, там, не знаю, ведущие российские медиа. Вот я принесла журнал, который я купила, я помню, я так была счастлива, что я нашла журнал, где Полина на обложке, всем друзьям показала, смотрите, эта девушка, она чувашка, она из Чебоксар, не помню, какой это год, 21 год. И, это же, когда есть живой пример красивого, успешного, признанного человека, это настолько сильно мотивирует и окрыляет других людей, потому что тебе вот уже как будто бы говорят, ты уникальный, ты такой, не стесняйся, там, будь собой. Блин, знаешь, я хотела бы сейчас будем обсуждать 2 хейтерских комментария, которые я запомнила в своей жизни. 2 единственных. В каждом выпуске про хейтеров. Когда ты чем-то занимаешься, понятно, что есть очень разные мнения. И я как-то... Так получилось, слава богу, я оптимистичный человек, и я не могу зациклиться на чем-то плохом. Но есть 2 комментария, которые я запомнила, и над которыми я очень долго рассуждала. Первый — это... Я помню, когда кто-то написал, да она просто хайпится на чуваши. Это было очень давно, знаешь, типа в 2020 году. И я ответила, типа, блин, я хочу, чтобы все так хайпились. Просто такое слово сейчас смешное, знаешь. Я не знаю, сейчас... Сейчас все хайпятся, я думаю. Такое слово, типа, знаешь, сникерсы, молодежь. А второй очень интересный был. Как у меня, по-моему, Vogue американский сделал про меня, статью и пост, и там в комментариях, причем на английском даже, девушка написала: «Не верьте ей, это не чувашская». Вот с таким смыслом. И я так задумалась, что это, во-первых, очень интересная мотивация, а во-вторых, очень интересно, особенно когда ты только начинаешь этим заниматься. Мне не кажется, что если ты художник чувашский, ты обязан работать с чувашскими визуальными символами, несмотря на то, что я с ними работала. То есть мне кажется, что если я делаю доспехи из фотографий с жемчугом, это все равно чувашская работа. Или, например, когда я делаю свои кинетические механизмы из жемчуга, они не перестают быть чувашскими из-за того, что там нет обычных каких-то символов, к которым мы привыкли, там типа солнце, еще что-то, какие-то паттерны. Потому что я их сделала
только из-за того, что я выросла в этой среде, из-за того, что у моей бабушки родной язык первый чувашский, из-за того, что у моей мамы язык первый чувашский, они в семье говорят, и я это слушаю, впитываю. А когда всякие структуры, как ты мыслишь, формируются от языка во многом. Да, мировоззрение. Твои всякие визуальные паттерны формируются от того, что ты видишь, как там, я не знаю, как построены дома в моем районе Чувашской республики. Ну, то есть я считаю, что да, не обязательно использовать определенные, и я уже отошла от этого, потому что, мне кажется, я немножко это переросла, символы, чтобы это было чувашским. Потому что все, что бы мы ни делали, это все равно будет чувашским. Вот это очень крутой вопрос. И как раз, по-моему, вот с Хираджа мы в предыдущем выпуске обсуждали это, что как раз, а какое оно чувашское современное искусство сейчас? Потому что действительно есть очень много людей, убежденных в том, что должен быть сплошной копипейст. Вот так, вот так, вот так, как тиражировали всегда, ну, там, так и должно быть. Да, традиция есть, ее важно уважать, я так считаю. Но при этом, например, я и там ряд моих знакомых более приверженцы того, что как бы все должно развиваться, все должно жить. То есть, если взять там чувашский костюм, то там наши бабушки ходили уже совсем в другом. Они ходили уже с там, флористичной вышивкой, они ходили уже с другими особенно цветами. в советское время это же очень сильно поменялось. Да. Но я же не могу сказать, что это не чувашское. Это тоже чувашское. Мы просто не переосмыслили, как будто бы у меня есть ощущение. Современное, даже не современное, там, как бы, там 90-е, 80-е годы, очень мало работ, откровенно говоря, мне не хватает. Я вот все хочу в Телеграме начать делать рубрику, писать как-то про эти костюмы, потому что даже сегодня, собираюсь сюда, вот я стилизовала себе розовую, получается, такую шелковую блузку с таким голубым корсетом, потому что у меня ассоциируется очень сильно тоже с чувашским костюмом бабушек, когда там розовое платье, да, с каким-нибудь там зеленым или синим, то есть что-то такое яркое пошло. Ведь это тоже чувашское, это тоже как бы носили наши бабушки. Это просто эстетика того времени, ещё в контексте. И сейчас как будто бы она просто неосмысленна. То есть там мы, слава богу, супер классно написали научные работы, осмыслили там костюм потрясающий, великолепно роскошный там 18-19 века. Но вот то, что сейчас, мы только сейчас как будто начинаем вот об этом вообще говорить, осмыслять. И вот интересно, что ты сейчас отчасти ответила на мой будущий вопрос, да, как ты понимаешь современное чувашское искусство сегодня. Может, углубишься, потому что вот опять-таки для меня это... Мне не хватает разных форм очень сильно. Я очень голодна, потому что, у меня, есть большая насмотренность там какого-то мирового искусства, потому что там тоже культурологию заканчивала, и как бы такой у меня образ жизни, что я обожаю ходить в музей и так далее, мне это дико нравится. Но сейчас... Даже как бы очень много там чувашских брендов появилось, классно, но некоторые работают просто по схеме, что они копируют. И мне это неинтересно, мне это скучно, потому что я как бы... Это имеет место быть? Да, они популяризируют тоже. Это круто, что они это делают. Но вот мне хочется чего-то глубокого, такой запрос на новые формы. Что для тебя, вот как ты понимаешь, да, современное чувашское искусство, или каким бы ты хотела, может быть, его видеть? Не применительно к своему творчеству даже, а вообще, может, какой у тебя есть запрос на среду? Я знаю, что много классных современных деятелей и деятельниц нас посмотрят. Может быть, вдохновим кого-нибудь. Сложный вопрос на самом деле, да, потому что про себя очень легко говорить, а так, не знаю, это большая ответственность. Можем просто пофантазировать, как раз-таки, что хочется мне. Вот мне я сказала, мне хочется разных форм. Мне хочется, чтобы современные художники больше работали не только с классикой, а с какими-то... Просто, знаешь, в чем штука, что можно работать не с визуальным кодом, который у нас есть. Мне бы очень хотелось и для себя, и для других, и то, что я, например, сейчас пытаюсь сделать, работать с какими-то... Историями, смыслами. Да, или с языком, как я уже сказала, потому что язык, он же очень влияет на структуру того, как ты мыслишь. То есть я замечаю это, когда мои бабушки говорят со мной на русском, что они строят предложения по-чувашски. Вот. И что они местоимения, то есть они говорят «он», потому что «вол». Там нет пола такого. Потому что они переводят с чувашского в своей голове на русский. И как, это влияет. Более хотелось бы, наверное, мне бы самое интересно, зачем наблюдать, потому что визуального всего очень много, но это тоже важно, чтобы было. И это, я еще думаю, что это еще очень гораздо легче для понимания и гораздо легче для распространения. Но мне кажется, из того, что, я как бы стараюсь следить за тем, что происходит в республике, мне кажется, что мы на этапе, когда мы немножко переросли, как
общества работу только с визуальным и распространением. То есть как будто бы люди уже заинтересовались, и нужно что-то более интеллектуальное. Может, я не говорю, что это типа не интеллектуальное. Я про то, что хотелось бы больше, да. Создавать смыслы. Я и для себя это говорю сейчас, потому что я вижу в себе эту проблему. Вот из того, что мне нет никакого образования, и я работаю очень автобиографично. Но хотелось бы, да, расширять какие-то предметы и образы, и методы. Образование всегда можно получить, в принципе. Это, мне кажется, такая не проблема. Интересно, да. Про смыслы прям мне так это резонирует. Вот да, мне тоже хочется... Я согласна, потому что мой телеграм-канал, например, тоже строился на том, что я в госкаталоге чаще всего искала какие-то интересные мне прежде всего работы, выкладывала. А сейчас как будто бы вот действительно это уже, этим никого не удивишь. Просто охота за сокровищами закончилась, этого уже много, и нужны новые сокровища. Да. В общем, давайте искать, придумывать сокровища. Андагала. Ну смотри, при твое образование. Я вот тут прошерстила интернет. В принципе, в моем инфополе это как-то резко появилась. Я такой думаю, откуда взялась эта девушка? Как удивительно. А потом, когда я уже стала сейчас читать, в принципе, это такая очень плавная, закономерная, интересная творческая биография, что ты вот в художественной школе училась, потом выиграла «Одарённые дети России», потом переехала ты это знаешь, в Петербург. Господи, я про это забыла. В Петербурге, по-моему, ты где-то училась в лицее Фаберже, да, на ювелира. Ну, оно не все не закончено, это типа такое. Ну да, потом ты вот резко от этого отошла и ушла уже в какие-то другие... Да, но у меня была панк-жизнь. Не знаю, мне кажется... вот это, знаешь, все со стороны говорят, что это очень закономерно. Я всегда такой была, но для меня кажется, что совсем наоборот. Я к тому, что вот ювелир, да, там ты работаешь тоже в том числе с украшениями, вообще декоративно-прикладное искусство, вот так вот охарактеризуем. Я просто вот даже вчера себе, наверное, ответила на вопрос, я долго думала, декоративно-прикладное искусство вообще считается современным искусством или нет. Уже да. Да. Ну, то есть я иду, например, в Tate Modern, и там очень много работы с текстилем каким-то. Но это все имеет больше смысла, то есть не только визуальное, а что-то большее. Да, поэтому нам надо срочно всем работать. Возвращаясь к твоей биографии, насколько тебе вот твои навыки, да, которые там ты подглядывала в детстве, получала в детстве, помогли вот в твоем этом вот таком извилистом творческом пути, потому что, опять-таки, я читала, что там тебя тетя подарила какие-то вышивальные наборы там в каком-то очень юном возрасте, 8-9 лет, что ты там следила за вышивкой, что у тебя в семье там и резчики по дереву, и просто какие-то супермастера. Ну, как у всех в деревнях, ты же не можешь жить в деревне и не заниматься всем этим. Но мало кто из этого потом делает какую-то творческую практику. Не знаю, мне кажется, я просто очень чувствительный человек. Знаешь, как и у многих людей, 2 года назад у меня был я не могу это выговорить. Экзистенциальный, я могу кризис. помочь. И потому что передо мной такой стоял выбор. Должна ли я продолжать то, что я как бы делаю, потому что для моей бы карьеры. Вот то, что я тебе говорила, хайпиться на чувашской культуре. Вообще-то, когда я этим занималась, это было все вопреки. И если бы я не занималась чувашской культурой, возможно, у меня бы все получалось гораздо лучше. Потому что тогда, почему у меня не было ни одного вот до нашего нормального интервью на русском языке за все это время? Ну, то есть это же ненормальная ситуация, в принципе. Просто когда-то каждое такое взаимодействие, если это не что-то визуальная съемка или видео, а какой-то текст и какой-то разговор со мной, это была всегда моя борьба про то, что мне приходится потом все исправлять. У меня была такое всегда обида, и, наверное, сейчас она тоже есть. Зачем мне давать интервью русскоязычным медиа, глянцевым в основном, если мне придется очень эмоционально бороться за какие-то свои слова или за то, что я делаю. Потому что они все будут писать, что я занимаюсь русской культурой, просто потому что, я не знаю, они не привыкли, что есть что-то другое. Мне кажется, что все очень сильно изменилось после 22 года, а все это, как бы было до. Тогда не было такой моды, да, мне кажется, тогда как раз-таки только
приходилось объяснять, такие чуваши, кто такие марийцы, Да, потом такие это было все вопреки, мордва. это занимает очень много социального ресурса эмоционального. Ты говорила, что тебя обвиняли в том, что ты хайпишь на чуваши, а ты сказала, что, типа, Да, если бы ты, наоборот... вот, и у меня была был более успешной. 2 года назад такой, типа, кризис, потому что я понимаю, что я живу в Великобритании, если я полностью откажусь от какой-то своей идентичности, то моя карьера пойдет гораздо лучше. И многие так делают. Но я поняла, что если, во-первых, от чувашской идентичности я тоже точно никогда не откажусь. А, кстати, да, вот какая реакция там у разных зарубежных деятельниц, не знаю, кураторов, может быть, просто зрителей на твое вот это вот позиционирование чувашской художницы, чувашское искусство? Какие самые, может, необычные вопросы тебе задавали? Я в 2021 году приезжала в Лондон, как будто бы в воздухе такое витало ощущение и аура, что это что-то неизведанное, такое, что-то совсем новое, потому что очень мало людей знали что-то про этнические республики и разные народности в России, но потом, это сейчас будет очень смешно, но у нас же должны быть смешные моменты. Хазбек стал очень сильно популярен, и теперь они все понимают, что в России есть этнические республики. Это очень смешно, я знаю, но каждый раз, когда я говорю что-то, что я из этнической республики, они говорят, типа, Хазбек. Серьезно? Типа Хабиб Нурмагомедов. Ну, этого они не знают, но просто почему-то... Господи, я не хочу, чтобы у нас было очень много про Хазбека в этом интервью, но это честный ответ, потому что это самая известная персона вне России, из России. Прям сам, ему же сопроки там пишет, он никому не отвечает. Вот. И, то есть я иду по какой-то там своей деревне в Англии, там в окне вижу картонного Хазбека, кто-то себя поставил. Ну и после 22 года им все более это, наверное, понятно, потому что много еще других художников разных этничностей начали использовать свою этничность как основное описание, откуда они. Не страну, а регион. Нет, себя. Такой, знаешь, микропатриотизм, как это можно объяснить? Просто, например, у меня такой опыт. Я помню, когда я в 10 классе поехала в Москву в первый раз в жизни. Они думали, что ты познакомилась, не из России. Да, там с классным парнем из экологии, который мне очень понравился. А он такой: скажи, серьезно, скажи мне, а чуваши граничит с Россией? Я смотрю на него, думаю: Виталий, здравствуйте. Вообще-то мы ее часть. Что у тебя по географии? Так у нас ничего и не случилось. Вот. Знаешь, что мне хочется у тебя еще интересного спросить? Вот ты уже немножечко так обозначила, что ты работаешь очень много в своем творчестве, в своей биографии, да, что твоя биография там для тебя... Ну даже не с моей биографией, а с семейной какой-то историей. Да. Насколько для тебя нет стеснения это обнажать? Вот как бы есть же такое чувство, что чуваши скрытные, что они пытаются все там, например, да... А это чуваши скрытные реально? Есть такое? Просто это правда? Я просто удивилась, что я не слышала такого. Не знаю. Ну есть такие моменты, есть люди, Да, которые там не афишируют ничего, да, вот все внутри, все в доме, а ты, получается, для меня, например, обнажаешь как раз вот эти твои доспехи с портретами, например, да, то есть ты показываешь там на своем теле, условно говоря, свою семью, или там кольца, либо вот какие-то фрагменты. Это началось со взлета в запрещенной социальной сети. Ну да, как у всех сейчас. Потому что, мне кажется, все уже границ не существует, ты можешь жить где угодно. А как ты придумала слезы? Я просто столько раз об этом говорила, я не хочу об этом еще раз говорить. Ну, это, не знаю, для меня просто это такая очевидная пройденный история. этап? Ну да, не то, что пройденный этап, просто очень сильно очевидная вещь. Вот, я просто лежала, я прочитала про это вот с эпохи моего увлечения всякими этнографическими темами. Я прочитала про обряд плач невесты, потом лежала и думала, как же вот сделать, как же бы здорово было бы сделать хрустальные слезы. Это были первые. Ну да. А потом мне просто было весело из-за того, что мне приходили сообщения, можно купить твои слезы, меня это очень веселило каждый день. Ну это же смешно. Ну да. А сейчас, может быть, есть у тебя какие-то желания поработать с какой-то темой, вот прям такой прям взять ее, как-то обыграть? Знаешь, мне бы хотелось, моя мечта вообще вот про скрытность. На самом деле, мне бы очень сильно хотелось поработать, во-первых, с темой моей деревни. В январе, по-моему, 22 года мы с Ренатой собирались приехать в мою деревню и снять фильм про Шемяк.
я тогда еще переживала насчет того, что не из-за того, ну, знаешь, не из-за того, что какие-то там стилисты будут в грязи идти. Конечно, нет. Я переживала из-за того, что как жители деревни на это отреагируют, что им будет, ну, как же это объяснить? Я ощущала себя плохо от этой идеи в глубине себя, потому что этот мир деревни, он же довольно закрытый и замкнутый. И ну, это чужие люди, которые одеваются не так, непривычно. Да. Возможно, они еще делают макияж. За жителей деревни, что они будут чувствовать себя некомфортно. Ну, ты же многие какие-то работы свои вот делала как раз и в деревне, да, и да, снимала но это в деревне. просто с моими это братьями и твои... сестрами. Но я имею в виду про более глобальные вещи. Как всем людям на этом щемяке будет некомфортно и странно. Остальным, не нам. Я не знаю, какое есть имя для этого ощущения. Кринж? Да. Ну что им будет кринжово, не нам, ну что, не знаю. Ну это вот, наверное, я как раз, по-моему, в советском экране, что ли, прочитала да, статью про Тани Юн, то, что приехали в Москву. Вот это вот то, что такая у нее антиколониальная. Про Юмощ, нет, про Юмощ я прочитала, что как раз какой-то режиссер для фильма пытался снять сцену с настоящим чувашским Юмощем. Это который вот такой целитель, который заговаривал, которому вели там все, кто заболел. И ему нужна была эта сцена, и там все юмощи, которые настоящие, не отказывались, потому что, ну, во-первых, тогда вообще телевидение это было что-то вообще очень как монстр непонятный, да, во-вторых, как бы сама практика юмощи, она запрещает тебе это показывать кому-то. Ну, вот это, знаешь, типа внутренний страх, что кто-то там увидит, что-то такое секретное, нарушится, типа семейное. да. Вот, очень, типа, как будто этот мир очень закрытый и такой хрупкий, и не знаю. Ну, смотри, но с другой стороны, вот я вообще понимаю эти чувства, и, наверное, там, с точки зрения там, человека внутри деревни, мне бы тоже не хотелось, чтобы меня кто-то снимал в какой-то сакральный для меня момент. А с другой стороны, если вот мы сейчас как раз в современном мире хотим что-то сохранить и передать дальше, нам нужно это цифровизировать и диджитализировать. Как такая прям, да. Видишь, может, у нас в ДНК защита вот эта вот зашита. Это защита, ну, какая-то такая. Ты так интересно рассказывала вот французскому телеканалу про форму Шартана, по-моему, что он тебе напоминает. Про хуплу, по-моему. Ну, это я не знаю, это просто конспирологическая теория или нет, но я когда спрашивала, типа, откуда в пироге вот эта дырка, мне сказали для связи с космосом. Ну, как бы, я очень доверчивый человек, что мне говорят, я в это верю. И образный. Нет, я поняла, про что. Тебя спросили про то, почему так много сердец в твоем творчестве, что ты часто делаешь, что ты к теме сердца обращаешься. Причем самое разное сердце. От банального там нам привычного сердечка до анатомического. И ты так классно ответила, что, вот знаете, суп чувашский есть, шерфе. Ну, видишь, это же не обязательно использовать привычные визуальные символы, чтобы это было чувашским, мне кажется. Ну да, это интересно. Ну, ответ меня поразил, очень таким многозначительным показался. А вот вообще у тебя есть твои любимые символы, или там, к которым ты часто обращаешься, и ты прям такими своими визитными карточками считаешь? Раньше были какие-то определенные, но сейчас из-за того, что я пытаюсь отойти от символов и работать больше со смыслами, мне кажется, теперь, когда я описываю свои работы, если смотреть, что было там в 2021 году, я больше говорю про смысл. Ну, это же тоже как символы, типа там память, типа коллективная память, прошлое, будущее. Мне всегда так нравится, что когда, например, ты приходишь в музей, смотришь на современное искусство, ну, любой человеку, есть свои ассоциации у всех, каждый там что-то придумывает. А потом ты читаешь либо кураторский текст, либо там экспликацию от самого художника, да, и всегда что-то там новое находишь в каких-то привычных таких вещах. И мне кажется, в этом и состоит художественный метод. Расскажи мне еще вот что. Недавно вот у тебя наконец-то спустя там детские выставки, да, в школе искусств, твоя работа в Чувашию приехала, была показана на фестивале «Шевле». Что для тебя это значит, что ты чувствовала вообще, насколько для тебя важно выставляться в республике, в родной? Ну, во-первых, я всегда мечтала, и знаешь, мне очень понравилось, во-первых, в каком контексте это будет. Знаешь, это не просто в какой-то белой комнате, ну так бы тоже было неплохо, а это, во-первых, место и, ну, типа сам фестиваль, и то, как это все работает, и другие его участники.
Ну, мне очень приятно. Ну и красиво было, мне кажется, я не видела. Ну, она возвышалась, выделялась на этой мельнице над холмами. Там были палатки, тут был Мгм. шатер. Просто вот я всегда удивлялась, почему как бы нет выставок такой нашей звездной. А мне никто не предлагал, я не знаю, я просто плохой организатор. Ну, то есть, если бы мне кто-то предложил, и это было бы, ну да. Ну вот, мне предложили девочки, и я с радостью согласилась. Мгм. Мне очень интересно вообще, да, как ты работаешь со страхом, а может, ты не работаешь, просто, например, я сейчас про себя буду говорить, мне дико страшно проявляться самой, там, как личности, как субъекту, как себя назвать можно, не знаю, ну, потому что даже подкасты для меня это такой вот выход из зоны комфорта, наверное, тоже очень большой. А у тебя работы, они как раз-таки связаны, во-первых, ну, мы уже тут проговорили, да, там, с твоей, в том числе, семейной темой, они очень тесно связаны с твоей телесностью, вот, и с тобой, Мгм. как, наверное, ты сама, там, твоя внешность, Мгм. да, это тоже же объект твоего творчества и твоих тоже таких творческих поисков. Насколько тебе комфортно выходить, да, вот так вот Мгм. вовне? Я понимаю, что ты имеешь в виду, но лично для меня понятие вот это проявляться и там заявить о Мгм. себе, оно немножко странное, но по отношению ко мне, например, потому что так получилось, как и многие, я выросла в интернете. Я не считаю, что как-то проявляюсь или заявляю о себе. Это просто все продолжение меня. Мгм. Да, мне приходится делать какое-то усилие, там, чтобы с кем-то законтактировать, потому что я не социальный человек. Ну, не знаю, мне кажется, это очень Органика твоя естественно. для тебя это. Да. То есть, ну, или, может быть, я так себя научилась, то, что я выросла в интернете, что это просто, ну, как бы продолжение тебя. Не Может, это сейчас ощущаю такой разговор, этого. это 30-летних с 20-летними получается. Ну Ну, да, интересно, тоже такой социальный срез чувашек разного времени, разной эпохи. да. Ну, эпохи, в принципе, да. Вот смотри, я сейчас просто себе рисую в голове, чтобы понять, получается, вот у тебя вот это было панк-молодость, секонд-хенды, какие-то яркие наряды, Мгм. поиск себя, вот это все просто ты это транслировала в твоей, ну, манере, получается. Знаешь, кстати, я заметила, что просто, ну, как бы, может быть, это неправильный вывод, но я сделала для себя такой вывод. Есть художники, которые про то, что они делают из себя какое-то произведение, ну, или не делают, они просто такие есть и просто так живут. Ну, мне кажется, у меня так получилось, потому что все равно, когда ты там необычно одеваешься в подростковом возрасте, это же тоже как перформанс. Ну да, в принципе, Вот, да. особенно в Новоюжном районе. Учитывая, что там ты в говорила, моей что тебя даже школе. булили за Ну это. да. Вот. А есть, которые не работают со своей какой-то идентичностью. Мгм. Просто есть, мне кажется, два вот этих разных способа, и они просто разные. Ну, знаешь, есть же такой жанр, как автопортрет. Мгм. И это твое присутствие в интернете, это как твой автопортрет. Пишешь Ну, то свой есть цифровой след. твой какой-то миф, как о художнике, или, ну, то, как ты это транслируешь. Вот твои там способы коммуникации со зрителем и со всем. Это же тоже часть как бы практики, мне кажется. Ну, мне кажется, для молодых художников особенно. Особенно у которых нет формального образования. Мгм. Вот. А обычно, да, кстати, те, у кого есть это образование, они выбирают другой способ работать. Более академический. Ну да, но они делают проекты. Ну, не все, наверное. Слушай, а я вот сейчас, знаешь, еще о чем подумала, что очень интересно. А как место влияет на твое творчество? Вот там Чувашия, Питер, пригород Лондона. Из-за того, что я очень оптимистичный человек, и даже в каких-то очень плохих ситуациях мой мозг находит хорошее, для меня очень важна вот эта тоска по родине. И, например, я более продуктивна, если я приезжаю раз в какое-то время, там, на 1,5 месяца сейчас в Чувашию, и делаю работы, потому что весь год я накапливала эту тоску и энергию по родному месту. И это было также, когда я жила в Петербурге, потому что когда ты еще живешь немножко поодаль, у тебя есть возможность взгляда со стороны. Хорошо, окей, типа в Телеграме я создала эту среду, но это все равно другое, чем находиться физически в этом месте. Мне кажется, это очень такое питательное, вот, типа вот эта тоска. То есть и ты думаешь, ностальгия. если бы не расстояние, ты бы, может быть, даже творчески так не развивалась, да? Да, потому что, ну, это Тема знаешь, Чувашии. когда ты немножко подаль и со стороны, у тебя немножко другие чувства к этому.
потому что это что-то недоступное. Я не могу сейчас прилететь туда, если даже очень сильно хочу. Ты больше рефлексируешь, получается, на тему. Да, но для меня это так, потому что, видишь, мой мозг приучился видеть во всем позитивно, и я думаю, что это для меня очень хорошо. Может быть, это было бы и не так. Хочется оставить ремарку. Ты сейчас рассказывала не при камере, что как раз росла там на Южном поселке и не видела вокруг себя бандитов и все прочее. Да, а потому что, то есть я была, наверное, несчастным ребенком, но в принципе у меня есть каких-то очень много воспоминаний, которые я не хочу перезаписывать. Вот. И, например, я не хожу в Чебоксары в какие-то места, о которых у меня есть специальные такие воспоминания, потому что я хочу, чтобы они были всегда такие. И меня очень раздражает то, что вокруг матери построили дома эти, потому что в моем сознании вот эта вот картинка провинциального чебоксарского пейзажа, как очень красивого провинциального города с этой зеленью позади матери, она осталась, и мне очень плохо, я не могу смотреть в ту сторону, потому что она больше не такая, знаешь, и это воспоминание, оно как бы разрушилось, перезаписалось. Мне тоже не нравятся дома. Зря они убрали лес. Даже параллельный холм тоже с Парком Победы уже совсем по-другому выглядит с этими свечками. Память места. Знаешь, что еще интересно? Вот ты сейчас, получается, уже 2 года живешь в Великобритании, в стране, мне кажется, в современном мире мультикультуральной. Там очень бурлит вся вот эта и деколониальность. В принципе, там ты приезжаешь в Лондон, там миллион живет разных народов со всего мира, наверное. Да? Я помню, что я когда была в Лондоне, мы ходили там в Центральный банк, по-моему, меня очень поразило место, где в одной из центральных экспозиций сделали как раз таблички с именами рабов, собственно говоря, на продаже, которых Великобритания обогатилась, заработала кучу денег и стала там мировым господством. Вот как ты в этом контексте существуешь? Это так кажется, но они просто пытаются делать вид, что они работают с этой как бы проблемой исторической, но это же не совсем так, потому что... Я не знаю, я не внутри как раз, они реально с этим работали, Британского музея не существовало бы сейчас, например, который весь состоит из украденных со всего мира всяких вещей, и там, не знаю, будет одна британская типа вещь во всем этом музее. И сейчас, по-моему, какой-то художник заменил на подделку единственную британскую монету, которая там была. Там, знаешь, типа гигантское собрание всего, и там единственная маленькая монета, которая не из какого-то другого места. Из-за того, что это остров, и он очень... Мне кажется, он очень далеко от России в историческом плане. Потому что, например, когда я ездила на выставку, у нас была выставка в Берлине, это все чувствовалось вообще по-другому. Потому что там больше людей из России, очень сильно разных, или из постсоветских стран, или в Париже, потому что они такие, они очень любят... французы же очень большие русофилы, и там все это как-то по-другому работает. Они хорошо знают нашу историю, я думаю, так прям. Да, не знаю, я немножко боюсь, потому что я помню, как я познакомилась со своей новой подружкой, она взяла меня за руки и спросила: ты что говоришь по-русски, боже мой. Это все в таком стиле. Это очень интересно, когда ты работаешь и идентифицируешь себя как чувашская художница, но при этом ты не в Европе, потому что для европейцев это более понятные какие-то вещи, потому что есть какие-то исторические более тесные связи. Для них из-за того, что там как будто бы совсем немножко другое, и это очень сильно мультикультурный город, мне этим очень нравится. Скажем так, это пока никакого там влияния на твое творчество не оказывает. Ты не подсматриваешь какие-то тренды, вот это все мимо тебя идет. А что тебе помогает сохранить связь с Чувашией, с твоей внутренней? Ничего, она у меня всегда внутри. Я же внутренняя Чувашия. Да. Не пытайся ее покинуть. Да, вот. Просто я не отделяю, например, свою личность от своих работ, и это является продолжением. И это как бы у меня всегда внутри. У меня нет другого опыта. Все мои родственники, родители чуваши. У меня нет какой-то другой идентичности, которую могла, я не знаю, 0,01% какой-то другой этничности, которую я могла бы, знаешь, тоже использовать. Это единственное, что у меня есть. А какие у тебя ассоциации с Чувашией? Представь, что тебе нужно закрыть глаза и описать какому-нибудь незнакомцу, что такое Чувашия, что она для тебя? Баня. Потому что я обожаю баню, я главный фанат. Мои родственники очень сильно переживают, что я не могу ходить в баню, поэтому, когда приезжаю, они очень часто топят баню. Просто мне так интересно, чем чувашская баня так может отличаться. А ты была в какой-нибудь другой бане?
Была, но не так часто. Я, наверное, больше, знаешь, как я люблю место. Ну, то есть вот своя баня там в деревне, это же своя баня. Там ты как бы свои микробы, условно, своя микрофлора, свои веники, все свое. И ты как-то себя чувствуешь более безопасно, что ли, расслабленно. А в чужих местах или там, не дай бог, в общественной бане я всегда хожу вот так вот, потому что мне, ну, как-то вот все чужое, я боюсь там чего-нибудь такого подцепить. Ну, баня, знаешь, это же как, типа, чистилище, типа, переход из одного мира в другой. Ну, в моем как бы ощущении, может быть, я не права, но это так. Ну, типа, мне бабушка рассказывала всякие там мистические истории про полночь в баню не ходи. Да, то есть и тетя там говорит, что Полина, ты можешь ходить там в полночь и как бы одна оставаться в моей бане, у меня другая типа баня, как у бабушки. Ну, из таких маленьких вещей, ну, это все и состоит, ну, типа, как мы ходим в баню, вообще вот этот процесс и пространство само, и сам вот этот процесс, когда я была маленькая, что женщины голые там от 0 до 100 лет, там 13 человек, и соседи, и какие-то твои женские родственники, вы все в одном пространстве. Ну, это как типа какой-то эзотерический экспириенс. Ну, я так воспринимаю это. Ну, типа и банные разговоры, сплетни вот эти. Помой мне спину. Да. Для меня это какой-то типа эзотерический экспириенс. Хождение в чувашскую баню. Ну, ее же еще так не часто топили, по-моему, раз там в неделю, да, как-то. Да, ну не знаю, у нас просто, когда я была маленькая, в деревне топили, ну, типа, соседи, например, в четверг, а мы, типа, в воскресенье. И вы ходите друг к другу, чтобы, типа, чаще ходить в баню. Да, хорошо, в том случае ваша баня. Что вы еще? Какие первые ассоциации? Ну, всем рассказываю. Я просто могу говорить только про свою семью, про всякие кулинарные изыски, типа, там, варенье из сосновых шишек, которые там делает моя тетя, или грушевое варенье, знаешь, из целых груш, когда их вываривают типа 3 дня, и сначала они лежат в сахаре, чтобы они высохли, типа и сморщились. Такая проблема, что в деревне время идет по-другому, очень сильно быстро. И быстро? Да, мне кажется, медленнее. Это какой-то кошмар. У меня было столько планов сейчас за там месяц сделать в деревне. Я хотела сделать инструкцию, как ходить в баню на английском, такой визуальный, с фотографиями. Хотела сделать какие-то еще несколько проектов, и в итоге все, больше времени нет. Я ничего не успела. Все мои ассоциации связаны с деревней и способом жизни в ней. Травяной чай, смородиновых листьев, типа с мелисой, или крапивный суп из свежей крапивы, и серде. Знаешь, растение такое, суп из сердея. Мы его даже просто так ели, ну, сырым, как не сырым, наверное, сорвали, и это очень вкусно. Вообще, мне кажется, очень уникальная вещь — это полевая клубника. Знаешь, что это? Да, она очень вкусная. У меня такое открытие сейчас про нее было в этом году. Ну, моя деревня, условно говоря, она постепенно умирает, откровенно будем говорить. Все меньше жителей живет, все меньше детей, например, на лето приезжает. В общем, там как бы остаются самые стойкие, самые такие долгожители. И я ездила на Краснощемик, по-моему, на кладбище, вот мы ездили, и мы поднимаемся на горе, и там просто вся эта гора усыпана этой клубникой, ее никто не собирает, ее там просто ешь сколько почему никто угодно. Не собирает? Видимо, никто не ездит. Потому что я помню, в детстве, когда мы там были... Да, это просто все с ведрами. Не можешь найти, да, везде уже все ободрано, все уже, ну, все близкодоступные места, уже все кто-то сходил. И вот для меня это тоже очень так, ну, запомнилось очень сильно, потому что, ну, такое чувство вот какой-то... Я пустоты ощутила в этот момент, потому что... А где люди, которые срывают эту ягоду? Ну, у нас деревня очень живая, там, знаешь, типа, раньше были там дома с наличниками совсем, а теперь это большие кирпичные дома. Хотя она находится в довольно удаленном месте, но она очень живая. То есть, ну, понятно, что раньше было стадо, типа, потому что у всех было куча коров, сейчас их нет, потому что это уже строят, знаешь, дети бабушек и дедушек, которые живут там в Чебоксарах, или, ну, и приезжают туда на лето и на выходные, или которые... Ну, просто у них не такое большое хозяйство, как раньше, например. Ну, и моей бабушки тоже, потому что это же очень тяжелый труд. Да. Ну да, но это клубника. Ну, нигде же нет такой клубники. Вот, ну, полевой и в каких-то, да, гигантских количествах. Как хорошо, что у нас было детство в деревне, правда? Прям она была тогда еще такая активная, живая, прям сочная. Здорово.
Вот что мне еще очень хочется тебя порасспрашивать про чувашскую моду. Потому что у тебя очень много коллабораций с разными брендами, там, мирового уровня, скажем так, да. Мне интересно, как ты смотришь на современный чувашский стиль вообще, да, как бы нужен он, не нужен он, может быть, у тебя есть какие-то идеи, что бы хотелось добавить, потому что я вот помню, как раз-таки пост у меня был в телеграм-канале в самом начале про тебя, где ты сделала просто эту, взяла, точнее, просто такую бежевую нейтральную кофту, и на нее просто нашила монетки, как вот какие-то такие, я не знаю, чешуйки. Как вторая русалочки. кожа. Да. Я просто смотрю на это и думаю, боже, это так просто, в исполнении, в принципе, такая гениальная идея, и выглядит, очень стильно просто. Вот как бы вот ходи и звени. Вот современная чувашская мода. Какая она для тебя? Какую хотелось бы видеть, может быть? Вообще, я бы очень сильно хотела поработать с каким-то, сделать коллаборацию с чувашским брендом. Это моя мечта. У нас, фонд Ани Чижовой, когда спрашивал меня сделать дизайны для футболок, я нарисовала на что-то, но дальше не пошло. Я реально мечтаю сделать коллаборацию с чувашским каким-то брендом или что-то вместе выпустить, потому что мне нет времени делать весь этот продакшн и производство. Ты писала недавно, по-моему, про это. Да. Что-то. Вот. Мне никто не написал. Серьезно? Да. Никто? Да. Видишь, у меня маленький телеграм-канал. Но я вот вижу, как художницы чувашские одеваются. очень круто же. Не знаю. Я просто не знаю, что конкретно сказать. Визуально выглядит все очень классно. Но я знаю, что очень много появилось, и мне тетя вот дарила украшения какие-то сейчас какого-то молодого чувашского бренда, просто которые она увидела. То есть ты можешь пойти и купить, тебе не нужно охотиться за ними, как раньше. В принципе, это более доступно. Смотри, чувашские украшения, чувашский костюм перестал быть сокровищем, получается. Нет, он не перестал быть сокровищем, но просто, как и все, оно должно трансформироваться. И вот знаешь, как я просто видела, как это было, например, в Украине со всякими рушниками и с вышивками, которые остались, как на моей домоткани, со старинными вещами, и как там были, я просто подписана на этнографов таких с разных стран мира, большинство постсоветских, там и казахских, и как бы внутри России, на каких-то якутских, и мне было очень интересно наблюдать, как там как везде, знаешь, произошел всплеск чего-то национального, и там многие дизайнеры начали выкупать рушники с вышивками, всякое такое старинное, и начали переделывать их. И там были большие скандалы в связи с этим, потому что из-за того, что сейчас люди носят эту одежду как-то повседневно? Нет, очень мало, то есть потому что тренды очень меняются, а они шили из этих старинных вещей какую-то очень трендовую одежду, которая очень быстро выйдет из моды и будет никому не нужна. А этот рушник, он лежал 100 лет, и он бы еще 100 лет лежал. Или, если бы этот сарафан остался в виде сарафана, он был бы и актуален, и через 100 лет как просто что-то очень аутентичное. Так как это уже переделано во что-то трендовое, это уже не имеет такой ценности, и он как бы уничтожен, и его все это называют продлением, дарением второй жизни, но на самом деле, когда ты делаешь что-то, что модно в моменте, это не дарение второй жизни. То есть я нормально отношусь, если это что-то перешито во что-то более классическое. Реставрация, условно, какая-то. Да, нет, или не классическая, там рубашка вот такой простой формы, которую могут носить твои там правнуки и праправнуки, и всякое такое. Но это первый момент. Я бы не хотела, чтобы у нас родился такой тренд, чтобы молодые дизайнеры выкупали старинные всякие штучки, чтобы сделать из них что-то мимолетное. Вот. То есть это круто, когда это в форме искусства, но когда это какая-то одежда, там, я не знаю, что сейчас носит молодежь. Условно, например, там сейчас же есть рубашки с воланами, например, да? Да. Если на волан нашить, например, какую-нибудь там юбку вышитую с чувашского платья, как будто бы юбка могла бы... это какое-то, нет в этом уважения. Но есть люди, которые делают с этого... Короче, я надеюсь, у нас не будет такого тренда, потому что это очень... Из-за того, что это можно сделать очень массово, это очень сильно разорит то маленькое, что осталось. Вот. Я тоже ношу чувашские украшения, там, на свои выставки, там, на что-то, на мероприятия. Ты сама делаешь себе, да? Нет, я не делаю. У меня есть с монетами это кофта
мне муж подарил там типа в 21 или 20 году старинные чувашские украшения. И, кстати, девушка, которая их продавала, сказала, что за много лет я была единственная девушка, я пришла с мужем покупать их в Чебоксарах, что была единственная девушка, которая их купила, потому что в основном покупают мужчины, чтобы перепродать типа в Татарстан и в Башкортостан на монеты. Да. Это Сейчас очень... уже такого нет. Сейчас Да. прям ты в конкуренции за хорошие образцы, если честно, все очень быстро скупают. Так же, как и с искусством, мне кажется, что это не должно быть обязательно иметь что-то прям очень традиционное. Например, если я придумала себе какой-то новый стиль, потому что я взрослею, и я начала носить очень много больших серебряных украшений, там на черном или на белом, и я понимаю, что это вообще-то, чувашское, просто оно, то есть не выглядит традиционно, но по сути, это какая-то трансформация чувашского образа. Мне так понравилось, что ты думаешь, я взрослею, а вот как ты для себя ощущаешь эту свою вот новую взрослость? В чем она проявляется? Знаешь, наступает момент в твоей жизни, когда тебе очень интересно когда твоя мама или бабушка начинают тебе рассказывать семейные тайны, и ты понимаешь, что ты уже вырос. И я обсуждаю, например, что-то с своими братьями и сестрами, и такая, но тебе это еще не рассказывают, ты еще что-то между тобой, как бы, и вот уже более старшим поколением, не знаю, как объяснить. Я тогда, наверное, поняла. Супер, что посвящают, что это вот, знаешь, мне так нравится, что это, как я чувствую со стороны, что у вас такая есть вот эта вот связь в семье, да, и вы передаете что-то друг другу. Но это же не просто... Это мое ощущение. Ты можешь его не комментировать, оно не для комментариев. Это я к тому, что мне всегда интересно понять вот у всех там каких-то деятелей, да, как они этим занимаются, как они к этому пришли, потому что даже у меня там иногда кто-то спрашивает, например, как ты решила там вести чувашский телеграм-канал, или там как ты вообще увлеклась чувашской темой. Меня ставит вопрос про чувашскую тему тоже в тупик. Я понимаю, что вначале я тебя тоже про это спросила, и сама поставила тебя немножко в свою же ситуацию, потому что я всегда тоже думаю, как это всегда было во мне, то есть я в этом росла, я в этом жила, мне не нужно было какого-то там, не знаю, чтобы мне пришел какой-нибудь человек с транспарантом, сказал, ты чувашка, чувашская тема, вперед. Просто так сложились события, когда я начала это транслировать, как я транслировала это всегда разными способами, там, я не знаю, на собеседовании где-то рассказывала что-то там про Чувашу. Помню, у меня были смешные моменты, когда я там плохо знала английский, и там нужно было какую-то анкету заполнять, там, типа, национальность, да? Да, и я тоже думала, что это, типа, этничность. Да, это как бы гражданство. Я помню, я написала вон даже жалобу, типа, вы там где моя чувашская национальность? Только мне потом сказали, Настя, это переводится не так, это переводится по-другому. Ой, извините, I'm sorry. И просто вот в какой-то момент у меня появился ресурс на то, чтобы это транслировать в Телеграм-канале, и я просто начала это транслировать там. Но, в принципе, всю свою жизнь я как-то это вот где-то транслировала. Я сейчас немножко сама отвечаю на свой вопрос к тебе, как ты начала это все делать и увлекаться. Тут просто, видимо, варианты, как мы это показываем, как мы это несем, они просто у всех у нас свои, отличаются. Мне кажется, это и хорошо. То есть, мне кажется, что не должно быть так, чтобы все двигались в каком-то одном направлении, потому что должна быть какая-то... я использую слова в своей голове, которые я не могу выговорить. Диверсификация. Диверсификация, да. Слушай, надеюсь, что наш разговор был полезен кому-то. Было интересно. Напоследок, наверное, хочется немножко спросить тебя про чувашский язык. Ты, по-моему, где-то говорил, что ты с детства им владеешь. Нет, я наоборот везде говорю, что я им не владею. Там так было написано, врут. Если ты на русском читала, то я за них не отвечаю, потому что, как я уже сказала, у меня нет ни одного нормального интервью на русском языке. Так, а чувашский, как у тебя с ним дела вообще? Ты сейчас говорила, что ты хочешь языком поработать, да? Да, в общем, смотри, я понимаю, 80% бытовой речи, литературную речь, то есть если я там буду читать какую-то книжку или какой-то научный текст, типа переведенный на чувашский с какого-то там языка, я очень мало сильно чего пойму. Я могу сказать простые бытовые фразы, то есть, если посплетничать рядом со мной на чувашском не получится, потому что я все пойму. То есть это уже вшито, я никогда не училась специально или что-то, как у всех нас, знаешь. Я не знаю, почему наши родители решили, что с нами
я не знаю, как у тебя было в семье, с нами нужно разговаривать как типа с их детьми на русском. Потому что моя мама из деревни, ее первый язык чувашский, и как бы мой папа вырос в городе, но его первый язык чувашский, и там у всех, знаешь, родственников. Это очень просто странно. То есть в какой-то момент они решили, вот это были. Мне кажется, это вот и с реформой образования связано, и с их опытом Да тоже, нет, когда было понимание, что тебе нужно... Я родилась в 98 году. Они со мной не говорили по-чувашски. То есть только бабушка, прабабушка могла что-то сказать. Я родилась в начале 90-х, со мной тоже говорили на русском. То есть это прям такое... У них какой-то, как я понимаю, еще комплекс тогда был, когда, например, моя мама из деревни, и ты приезжаешь в горы, тут тебе говорят на русском, и ты хочешь... У тебя акцент, да? Да, и ты не хочешь, чтобы, например, твой ребенок себя чувствовал некомфортно из-за этого. Я, например, смотрю на своих самых младших, наверное, брата и сестру, они разговаривали на чувашском раньше. Они живут в деревне. И они разговаривали раньше на чувашском, потому что их воспитывает большинство бабушка, и она с ними говорит на чувашском языке. И в какой-то момент просто, когда они пошли в школу, в деревенскую, они начали делать вид, что они не понимают, хотя они все прекрасно понимают, когда им говорит бабушка, знаешь. То есть, когда даже они отвечают, просто рефлекторно. Ход. Мне просто интересно было за этим наблюдать. Ну ты учишь сейчас язык или так? Я пытаюсь выучить английский, потому что я там живу и не знаю языка. То есть я же потребляю какой-то контент, чтобы хотя бы, поддерживать. У меня это было в голове. Но, к сожалению, у меня нет столько ресурсов, чтобы учить 2 языка одновременно. И, вообще это странно, учить свой родной язык, когда ты очень сильно подали. То есть мне нужно просто приехать на какое-то большое время в свою семью и сказать им, чтобы они не говорили на русском. А есть у тебя какая-нибудь мечта такая, вот чего тебе не хватало вот в твоей внутренней Чувашии? Чего бы хотелось добавить? Я уже сказала, что мне не хватало раньше какого-то комьюнити, даже если я не участвую в нем напрямую, потому что я не социальный человек, но просто знать, что это есть, и ты не один, и у тебя есть какое-то количество людей, таких же, как ты, которые думают примерно в эту же сторону. Знаешь, просто у многих людей есть такая штука про конкуренцию или там про, не знаю, что должен быть кто-то круче, кто-то хуже. Да, или кто-то там один. И я так наоборот, не думаю. Мне нужна среда и это ощущение, что потому что не может быть же какое-то развитие без людей, и это не может быть там какое-то маленькое, 3 человека, 5. Нет, конкуренция, мне кажется, нужна здоровая. Да, и это должно... Я к тому, что про поддержку ту же самую. То есть это говорит о здоровом обществе, когда появляются какие-то течения, где очень много молодых людей, одержимых какой-то идеей, что-то делают. И это очень приятно смотреть. А сейчас у нас очень большая проблема, например, по сравнению с соседними республиками, большими и нефтяными, с тем, что очень мало адекватной поддержки от каких-то, может быть, меценатов, которые местные есть, таких проектов, и просто, знаешь, людей. Почему бы не сделать, резиденцию? Это моя мечта. То есть если я когда-нибудь буду очень сильно богатой женщиной, я бы хотела сделать резиденцию в Чувашии, может, привозить каких-то там мировых художников или музыкантов, чтобы они рассказывали чувашским детям, как, например, писать какую-то определенную музыку или как работать с каким-то материалом. Это же очень большой ресурс делать что-то, особенно то, что что-то непривычное, определенное для большинства людей, и материальный, и эмоциональный. А когда, чем платить за аренду, это же важные вопросы, о которых никто не говорит. Да. И материалы все стоят денег, да, хороших. Мне кажется, не хватает того, чтобы были какие-то фонды чувашские, которые бы поддерживали именно то, что происходит внутри республики. Я согласна, да. Мне тоже не хватает. Скидывайте донат на подкаст. Потому что, многие молодые люди делают просто больше, чем какие-то государственные служащие. И ты понимаешь, да, что я имею в виду? Да, я разделяю. Они сделают просто за меньший бюджет гораздо лучше материал, который будут смотреть люди. Чтобы у них были прям качественные, красивые съемки. Да. Чтобы ты просто когда такая среда формируется и есть поддержка, у молодых людей нет смысла уезжать из республики, знаешь, но это такое, потому что очень многие же уезжают из-за того, что они переживают, или они не могут получить здесь сделать какие-то проекты, или их будет сложнее сделать, или они не смогут заработать себе на аренду
типа делая что-то в Чебоксарах и живя одновременно, ну, здесь. Очень хочет резиденцию, боже. Давай Да. вот сейчас закончим наш подкаст на мыслях о том, что мы сейчас разбогатеем. Нет, ну я просто себе Будем это спонсором. уже визуализировала. И я бы хотела, ну, то есть, когда я буду взрослой, этим заниматься. Ты уже повзрослела, мы сегодня выяснили, так что Нет, скоро ну еще ждём. недостаточно. Я была в Иксе недавно, и там потрясающий Икс-фестиваль проходит, его там спонсирует местный завод, получается, ну, владелец местного завода, и они везут всех крутых, там, не знаю, российских, раньше зарубежных авторов, не знаю, режиссеров, сценографов, дизайнеров, певцов, и они делают программу фестиваля полностью на то, что они включают местных жителей, взаимодействие с ними. Я там ходила на спектакль, который поставили в обычной школе, СОЖ, ну, там, стандартной советской. Там 50 главных ролей исполняют, иммерсивный спектакль был, а местные жители, они так играли, господи, это просто, я в таком восторге вышла, и там немножко пообщалась с молодежью, которая живет в Иксе, и они такие уже все проявленные, они там еще свою выставку сделали, потому что у них прошел курс, как современные художники работают, думай, как современный художник, и там они уже, кто-то подготовил там ЗИН, кто-то сделал какую-то там фотоинсталляцию, ну, в общем, они уже мыслят Ну, видишь, категориями. они выстроили, Это смогли, вообще значит, так выстроить круто. среду, которая очень втягивает, ну, как бы разных людей, то есть нет какого-то разделения, что там... Втягивает тех, кто какие-то хочет втянуться, кстати, тоже это важно, что половина жителей местных, Ну, это они более также доступно, знаешь, доступно, ну, то есть да. у тебя есть эта возможность. Да. И Какие- вот и «Шевеле», мне кажется, был таким же моментом, то, что они тебя позвали, и других художников, и других артистов притянули. Хочется больше в «Шевеле» сиять, больше сиять нам хочется. Ну, а мы постараемся, наверное, что-то это делать. Полина, большое спасибо, что нашла время, пришла на русскоязычное интервью, не постеснялась. Эзотерическое, да, человеческие боги все с нами, я думаю, духи с нами, так случилось, здорово тебе. Спасибо за репост и за все. В общем, вы уже поняли, что я фанатка. Вот, будем тогда следить за твоим творчеством и вообще желать тебе новых высот. Была очень рада. Будем мечтать об резиденции и делать, не только мечтать, но и делать. В общем, ребята, теплее получень. Оставайтесь с нами, следите за Антокола, следите за Полиной Осиповой, за современным искусством, за Чувашей. В общем, создавайте что-то. Если есть у кого-то идея про резиденцию, вы знаете, кому писать. Нам нужен завод. Завод. У нас Владельцы есть завода, пишите телеграм. телеграм-канал. Антокола.